Вся татарская история в одном подкасте. Лекторий «Миллиард татар». Материалов по культуре и особенно по искусству Казанского ханства сохранилось очень мало. Если по поэзии есть какие-то материалы, есть по материалы летописей о том, что как развивались истории, эти события, связанные со взятием Казани в 1552 году, записки князя Курбского и вообще из сказания о царстве Казанском. Вот. То, что касается искусства, то приходилось собирать по крупицам. И даже археологические материалы, которые вот у нас в Казанском Кремле, у нас же археологи копают, в основном материал такой бытовой культуры. И то, что было характерно для ханской культуры, потому что здесь была культура ханов, мурс, высокая культура, она практически не сохранилась. Не сохранилась, как пишут летописи, из Казани было увезено до 12 ладей, всяких украшений, златотканых запон, оружия всякого и так далее. Все это описывается. И, в принципе, вот все эти предметы высокого искусства, они практически приходится их собирать, добирать, атрибутировать, именно относить к эпохе Казанского ханства. Основная масса находится, все-таки основная масса в Государственном музее, оружейная палата. Значит, потом есть в историческом что-то музее и в Касимово, где также было Касимовское ханство, и некоторые артефакты, которые можно сравнивать для того, чтобы определить все-таки, что из себя представляло это искусство. Поэтому вот то, что было найдено, то, что есть, то, что является, в общем-то, открытием, что это именно предметы, принадлежащие Казанскому ханству, то, что касается музейных экспонатов, вы здесь увидите. Ну, в первую очередь, я не буду про архитектуру касаться, я просто хочу сказать, что территория Казанского Кремля и мечети, которые были в Кремле, они описаны, известны по летописям и у Шигабуддина Марджани, который писал, что и в русских летописях, что было 5 мечетей, и самая крупная — это вот мечеть Кул-Шарифа. И там есть такое описание, что она была построена из порядовок красного кирпича и белого камня. То есть вот эта система строительства, она была описана, и это говорит о том, что связи Казанского ханства в архитектуре были с Турцией. То есть Турция и Казанское ханство, они поддерживали, видимо, и Казань поддерживали и дипломатические отношения, и культурное влияние. Но вот то, что мы видим тоже в Турции, да, то, что, в принципе, вот эта система строительства из порядовок белого камня и красного кирпича, она была характерна еще и для Константинопольской школы. И вот здесь мы видим, что вот эти влияния и, так сказать, место культуры Казанского ханства, оно было совершенно определенным вот именно в более широком ареале, не только в Пологжине. И вот эта мечеть, как всегда писали, она имела 8 минаретов. Но мы знаем, какая сейчас у нас мечеть стоит в Кремле. Это, конечно, не совсем то, что известно по летописям. Это совершенно примерная реконструкция, потому что сейчас есть такие, знаете, фантастические, гипотетические реконструкции территории Кремля, которые, в принципе, они не являются научными. Они скорее такие вот художественные из мира Диснейленда. Вот. И вот здесь я как раз показываю то, что сохранилось в остатках от остатки облицовочных материалов зданий Казани ханского периода. Вот здесь мы видим и арабесковый орнамент, и вот здесь тоже мы видим орнамент, вернее, гириховый орнамент, арабесковый орнамент, плетенка. Вот такие орнаменты, они были характерны для булгарской архитектуры. Они в Великих Болгарах, кто был, да,
Все, наверное, видели, что вот в малом минарете вот такая есть розеточка с цветочно-растительным орнаментом. И вот этот гириковый орнамент с четырехчастной розеткой. То есть, в принципе, вот выясняется, когда мы смотрим на остатки архитектурных каких-то деталей, что, видимо, архитектуре Казанского ханства продолжалась традиция, связанная с болгарской культурой, с болгарской архитектурой. А здесь вот реконструкция вот этой мечети, какая она могла бы быть. Причем вот первый вариант мечети Кул-Шериф, которая в Казанском Кремле стоит, у нас же первый конкурс выиграл Айвар Саттаров, у него она была вот примерно такого облика. То есть он делал облик мечети Кул-Шериф по историческим преданиям, историческим источникам. Вот. Но сейчас у нас другой облик мечети, потому что там были изменены некоторые подходы к архитектурному проектированию этого здания. Вот интересно, что есть такая зарисовка в журнале «Нива» французского художника Александра Бара, который, будучи в одной из татарских деревень, он не написал, какая, но это деревня где-то в Заказании, скорее всего, в Варском районе, где он увидел еще остатки мечети периода Казанского ханства. И по его рисунку, по обломкам вот этой мечети наверху, были составлены чертежи того, какой могла быть эта мечеть. То есть вот там тоже вот эта полосатая раскраска, да, сохранена, сводчатый зал и высокий минарет. Вот о таких высоких минаретах «Зело прекрасных» писали русские летописи, что вот для Казани были характерны высокие минареты и многоминаретность мечеть. Вот. Кроме того, здесь сохранился один старый шамаин XIX века, где мы видим тоже деревянную мечеть, там деревянная мечеть, и тоже мы видим башенки по углам, да. То есть вот сама конструкция вот этой деревянной мечети, она появилась, скорее всего, именно после того, как Казань вошла в состав российского государства, и когда строительство мечети было запрещено, и использовали обычный срубный дом, на крыше которого ставили минарет. Еще один источник, достаточно важный источник, это надгробные камни, относящиеся к эпохе Казанского ханства. Они сохранились на территории Заказания в основном. Вот. Есть надгробия в Астрахани, но они относятся к Астраханскому ханству. В Касимово есть тоже Касимовского ханства. А вот камни Казанского ханства, они достаточно своеобразные, доходят в высоту до 2,5 метров. Если болгарские надгробные камни, они где-то 1,5 метра, то здесь очень высокие камни, высокие, монументальные и очень богато оформленные орнаментикой. Совершенно другой орнамент. Если в более ранние периоды мы видим в украшении килевидного завершения или стрельчатого завершения одну какую-то шестиконечную звезду или круглую розетку изображения символ солнца, то здесь мы видим достаточно сложный орнамент, и насколько этот орнамент сочетается с рукописной резьбой вот, в стиле сульс, и что позволяет говорить, что существовал целый цех ремесленников, мастеров, которые занимались вот вырезанием этих надгробий, их декором, потому что составить такие надписи должен был только очень грамотный человек. Обычно вот здесь реконструкция тоже, насколько изменилось оформление по сравнению с болгарским периодом и насколько богатой была резьба. Причем появлялись вот такие медальоны фестончатые, в которых размещалась арабская надпись. Одна из надписей вот гласит на таких надгробиях, здесь вот мы видим мотив тюльпана и А-образный мотив. Вот если вы обратите внимание, как будто в виде буквы А. Вот такой символ, А-образный символ, мы часто встречали на болгарских изделиях, например, на парадных топориках, тоже на надгробиях. Скорее всего, это была тамга, символ какого-то ханского рода. То есть, скорее всего, вот этот символ, он и перешел и в Казанское ханство. То есть мы встречаем вот эту тамгу, которая превратилась в орнамент вот в надгробиях.
Вот там очень интересные надписи, поэтические надписи. Есть целые сборники, составленные с надписями с этих надгробий. И там одна из них гласит: «Могилы, и не одна, она часто встречается надпись, могилы есть один из садов рая». То есть человек, который уходил в мир иной, считал, что он уходит в рай. Ему рай предназначен, и он в раю должен вот этот орнамент, он как бы передает вот эту символику рая, эти сады рая, и мы видим, насколько это не связано с загробной жизнью, в принципе, да, насколько этот орнамент, он живительный, он как бы говорит о том, что смерть, в общем-то, она не является чем-то таким страшным, что она просто это переход, там вот такие надписи есть, в иной мир, и если ты был праведником, то ты попадаешь в рай. Вот. И здесь очень удивительно, вот какой состав орнаментальных мотивов. Здесь мы видим, если в болгарских орнаментах мы видели изображения геометрические, и вот цветок тюльпана встречается, полевые цветы, степные цветы, то здесь мы видим садовые цветы. Очень много именно садовых цветов. Почему? Ну, во-первых, эта тема, конечно, не разработана. Сады Казанского ханства и в Кремле. Был ли сад, да, никто не знает. Но судя по тому, что мы здесь видим и георгины, и астры тут есть, и ирисы встречаются, и, значит, лотосы, цветы, которые обычно садовые, и, значит, получается, что вот этот орнамент, он был очень популярен. Откуда они могли появиться? Вот я думаю, вот Фуат Хасанович Валеев, он считал, что очень много тканей поступало из Ближнего и Среднего Востока, из Персии, из Турции, а эти ткани, они золототканые, обычно были оформлены именно вот такими садовыми цветами. И вот эти орнаменты, видимые ткани эти были очень популярны среди населения Казани ханского периода. И вот мы видим, что они нашли свое отражение и в орнаментации надгробий. Причем, если мы здесь даже видим кувшин, да, внизу, вазы или чаши для... Это как бы букетная композиция. Если раньше мы видели древо жизни, когда оно изображается с корнями, и вот древо это есть продолжение рода, то здесь уже мы видим более светское направление, да. Это вот именно просто кувшин без корней, это что-то, эстетика уже другая, да. И вообще и в поэзии Казанского ханства там нет там меньше религиозности, чем в предыдущий период. То есть светскость появляется в искусстве. Именно вот то, что связано с так называемым восточным барокко или мусульманское барокко, которое появилось раньше, чем вот европейское барокко. Этот термин в мусульманском искусстве, он используется раньше, чем мы знаем барокко в европейском искусстве. То есть вот это именно светское такое, не религиозное, а вот, но как в принципах мусульманского искусства барокко, да. Почему мусульманское? Потому что мы видим здесь изображение цветочного орнамента. Вот. Но некоторые цветы мы здесь можем распознать. Но, как я говорила на предыдущих лекциях, в мусульманском искусстве происходит декоративизация мотивов, символизация, и цветок просто бывает условным, абстрагированным выражением вот цветущего сада. То есть мы не можем обычно распознать, какие цветы. Но здесь мы еще видим, что некоторые цветы, в общем-то, основные цветы мы можем распознать. Дальше, пожалуйста. Причем украшается не только вот эта обратная сторона надгробия. Лицевая сторона, там идут арабские надписи, но здесь мы видели и боковую сторону. То есть настолько, значит, настолько вот этот стремление к декоративизации, к украшению, к красоте, оно насколько выросло именно в эпоху Казанского ханства. И не зря, в общем-то, и по историческим источникам мы знаем, что Казань — это был большой город в Поволжье, это был центр, значит, мусульманской культуры, самая северная страна исламского мира, и здесь торговые отношения развивались. То есть это был достаточно известный центр
среди других мировых цивилизаций. Ну и вот здесь как раз тоже повторение. Здесь есть мотивы, которые встречаются, значит, найдены при раскопках, оформлявших сооружение. Вот раз, два, три, вот эти четыре. А это тоже обратная сторона надгробий, где очень хорошо, в общем-то, прочитываются цветы, да, цветочный орнамент. Это медальоны, которые украшали обратную сторону надгробий. Это очень важно, потому что вот дальше мы увидим некоторые сравнительные аналогии. Почему рисунки? Потому что все эти узоры, они очень плохо сохранились. Они вот, если их сфотографировать, они не прочитываются. Поэтому сделаны вот эти рисунки для того, чтобы хорошо просматривалось изображение. Ну вот видите, здесь прям вот наверху как бы тюльпан, да, этот мотив степного. И здесь опять-таки А-образное, то, что связано с каким-то родом, с какой-то родоплеменным знаком, А-образный знак. Ну, вот здесь тоже разные вариации вот такие. И вписывающиеся в круг орнаменты тоже мы видим и тюльпаны здесь, и трилистники. И вот это, обратите внимание, какие вот эти выкружки, да, глубокие выкружки между этими мотивами, это тоже будет иметь значение для того, чтобы определить, атрибутировать другие произведения эпохи Казанского ханства. В Архангельском соборе Московского Кремля есть захоронения эпохи, значит, как раз XVI, начала XVII веков, где мы видим захоронения, значит, знатных российских людей. Кстати, там похоронен и Утимыш, значит, последний, ну, наследник престола, да, Казани. Его могила там, она в полу. И вот это украшение, вот этот камень над его могилой, он сделан просто так же в композициях вот тех надгробий, которые я показывала. То есть там такой же орнамент, который у нас сохранился вот в надгробиях, известных в Заказании. А здесь вот мы тоже видим повторение вот этих мотивов. Это о чем говорит? Это говорит о том, что искусство Казанского ханства и сама Казань, и, видимо, вот знатные люди, которые относятся к московским знатным людям, это и бояре там, видимо, фамилии все есть. Просто я сейчас не передаю это в книге по Архангельскому собору. Там вот все эти надгробия, все, кто здесь похоронен, их фамилии есть. Мы видим, насколько вот эта система орнаментации характерна, особенно вот здесь, да, ну и здесь тоже характерна для татарских надгробий, как она повлияла на искусство, это оформление надгробий также и в Московской Руси. Это вот в Московском Архангельском соборе они эти надгробия находят. Целые исследования можно сделать по этим кабарташам, надгробным камням, находить аналогии, по крайней мере, вот с мастерами и с артефактами в Москве можно найти аналогии. С Турцией пока таких аналогий мы не находим. Другой у нас источник — это керамика. Ну, керамика, она находится, значит, в слоях периода Казанского ханства, и мы видим кувшины, очень похожие на болгарские по форме и по оформлению. Это и хумы, и амфоры, и ручки в виде фигурок животных. И был такой исследователь Казани, Казанского Кремля, Калинин Николай Филиппович. Он писал о особой форме вот с петушиной головкой. Вот эти керамические сосуды с петушиной головкой, да, они являются такой отличительной формой казанской керамики. Ну вот орнаментом тоже оформлялась, и поливная керамика, и гончарная. И вот интересно, что вот эта керамика, керамические кумганы, делали еще из керамики кумганы, которые тоже сохранились в слоях археологических. И вот эти керамические кумганы, они копировались мастерами тоже на территории Московской Руси, когда создавали подтатарские вот такие кумганы. Они назывались русские кумганы. Это работы русских мастеров, которые сделаны в форме татарских кумганов.
и металлических, и керамических. То есть вот эта звериная головка сохраняется, потом вот эти налепы, видите, на ручках, да? То есть вот опять-таки мы видим вот эти сравнительные аналогии интересные. У нас нету металлических кунганов периода Казанского ханства, но мы можем только видеть, как они были отражены в работах русских мастеров, в русских кунганах. Есть такие предметы, которые по источникам, по историческим песням, былинам, где пишется о том, что Иван Грозный взял в Казани, значит, ханскую корону, трон, жезл. Вот. И здесь мы в оружейной палате Московского Кремля хранится трон казанских ханов. По крайней мере, гипотетически он так обозначен, исследован. Значит, исходя из, во-первых, стиля этих украшений, полихромного стиля, из орнамента, и то, что связано также с другими украшениями, вот мы которые увидим. Этот трон был передан Михаилу Романову, Михаилу Федоровичу Романову в 1613 году. К нему добавили, видите, деревянные ножки. Трон был низкий, восточный, да? А тут добавили деревянные ножки, добавили подлокотники. Это все есть в описях оружейной палаты. И добавили вот эту спинку с двуглавым орлом. А вот эта нижняя часть, вот, это как раз и остатки вот того трона казанских ханов, как предполагается, и как атрибутируется искусствоведами. Это было, значит, был трон татарских ханов казанских. Вот его детали еще. Очень характерны вот такое оформление, во-первых, камней, подбор камней. Тут и альмандины, и бирюза, и рубины, все, и топазы. Это все камни, которые встречаются вот в другом тоже произведении. Это в казанской шапке, в казанской короне. Ну, вот так стоит он в оружейной палате. Также вот просто вот с этими деревянными ножками, которые добавлены. И вы знаете, у нас часто путают, вот у нас музей государственности, я им говорила, они почему-то вместо вот того трона поставили вот этот. А этот трон, он не принадлежал казанским ханам. Этот трон является подарком персидского шаха Борису Годунову. И почему-то вот произошла вот такая путаница с этими тронами. И совершенно не связанный с Казанью трон, они почему-то вот выставили в Музее государственности. Если вы там будете, вот имейте это в виду. А это уже вот как бы реконструкция, Национальный культурный центр, Музей национальной культуры в свое время, они воссоздали этот трон, каким он мог быть. Ну и вот самое главное, конечно, это вот ханская регалия, это казанская шапка. По всем источникам, которые... Самое главное, первое описание было в 1804 году оружейной палате Малиновским, который использовал вот все старинные книги, и там он пишет, что эта шапка попала из Казани. Но потом, уже во второй половине XIX века, появились новые версии, что как будто бы эту шапку делали привезенные из Казани мастера специально для Ивана Грозного. Вот. Но, в принципе, судя по тому, как была сделана эта шапка, у нас больше оснований предполагать, и судя по историческим летописям, что все-таки эту шапку была увезена из Казани, вот, и принадлежала она последнему хану Эдегеру. Что здесь интересно? Во-первых, вот так называемые, их называют часто кокошниками, это вот такие бляхи с вырезами. Вы заметили, да, что в них общность вот именно с оформлением надгробий казанских. Вот эти все мотивы очень характерны именно. Вот здесь тюльпан, да, тоже в такой же трактовке. Здесь вот цветки лотоса, и она состоит, вот, эта шапка из 3 рядов вот этих блях, и тулья ее обработана чернью. На черневом фоне сделан такой орнамент, восточный орнамент, который
также связывает эту технологию с булгарским искусством. Мы знаем, в булгарском искусстве тоже много. На черневом фоне делается серебряный орнамент. Это особая технология, которая говорит о ее преемственности именно в период Казанского ханства. И кроме вот этих форм, кокошников или вот этих блях, она свидетельствует о том, что эта технология именно была присуща и булгарскому, и преемственно от него искусству Казанского ханства. Вот это добавление желтый шпинель — это позднее. При Михаиле Романове тоже сначала добавили красный гранат, а потом его используют для другой короны, и затем вот поставили вот эту шпинель желтую. То есть вот, и вот это добавление тоже позднее. То есть окончание короны было другое. Мы не знаем, какое, но предположительно, может быть, был или полумесяц, а может быть, был и вот этот дракон, который в гербе Казани был когда-то. То есть вот эта шапка, сделанная в форме мужского головного убора с оторочкой мехом, она вот также является произведением периода Казанского ханства и является одним из шедевров мирового ювелирного искусства. Вот, теперь вот смотрите, эта шапка была сделана где-то в XVI веке, да, в 1500-х годах, в начале. А вот мы видим турецкий кувшин, матара называется, где он принадлежал Сулейману Великолепному, который правил с 1530-х годов до второй половины XVI века. И получается, что или казанско-татарские мастера принесли этот мотив в турецкое искусство, потому что раньше он там не встречается, вот эти бляхи. Вот видите, такие, да, оформленные в виде кокошников, как на короне. Вот, и этот церемониальный сосуд, он является для турецкого искусства не характерным. И другое еще это, вот здесь как раз показано детали сравнительные. Значит, вот этот тоже шлем Сулеймана Великолепного, где мы видим ту же технологию чернения на черневом фоне, значит, гравировка золотого узора. Причем сама технология такая же, и вот эти мотивы, вы видите, тоже повторяются. То есть получается, что между Казанью и Турцией, Константинополем, или, может, Стамбул, говорим, да, были очень тесные связи. И об этом, кстати, есть и у Шервудина Марджани, где говорилось о том, что турецкие мастера работали в Казанском Кремле, но поскольку вот эти вещи более поздние, получается, что какие-то казанские мастера, они уже работали при турецком дворе, при дворе Сулеймана Великолепного. То есть вот это очень интересная тема, которая тоже требует дальнейшего развития. Вот этот шлем. Вот. Ну, вы знаете этот портрет царицы Сюмбеки, да, по которому мы судим о том, каким мог быть костюм, поскольку это поздний портрет, он сделан на основе вот именно копия вот такой более ранней работы, которая отнесена в Москву, посылали эту парсону, так называемую. Она отнесена к началу 18, к концу 17, началу 18 веков. Вот, но дело в том, что мы видим, насколько здесь еще неумелая живопись. Вот руки, например, да, у нее. И, в принципе, но композиционно и по костюмам этот портрет копировался. Может быть, есть еще более ранние версии, мы не знаем. Вот был такой поэт Равиль Бухараев, который предполагал, что во время правления хана Мухаммед Эмина он наладил связи с итальянскими художниками, и какой-то итальянский архитектор, который строил башни Московского Кремля, он приезжал в Казань к Мухаммед Эмину. Вот тогда у Мухаммед Эмин и Москва, у них были хорошие такие отношения. И, значит, часто из Москвы приезжали и посольства, и вот эти гость, итальянец, возможно, этот сюжет, эта картина, этот портрет был когда-то реально сделан, но
Надо работать в архивах. Надо работать в архивах, надо искать. Для этого должны быть какие-то возможности, вот, которые обычно у ученых их нет. Мы ищем по крупицам, а вот чтобы в Ватикане работать или еще где-то работать, это большие сложности, особенно сейчас. Ну и вот здесь мы тоже видим изображение Сигизмунд Герберштейн, который посол. Он приезжал в Москву, и он зарисовал, вот это вот татарский воин у него зарисован, а вообще это я взяла оттуда фрагмент, а вот это русские, значит, воины, московитяне, как он пишет, и мы видим, что костюмы одинаковые. Костюмы одинаковые. Об этом еще что свидетельствует? Есть книги вот эти в оружейной палате, и есть такой ученый Костомаров, он в XVII веке написал книгу. Вся одежда, все названия одежды русских бояр были татарскими. Сапоги называли ичитоги, ичиги, обувь там, башмаки, чоботы, камзолы, японча, наурузы, тафьи. То есть вся одежда периода московского княжества, она была вся как бы, она была вся по-татарски и называлась, и была схожа с татарской одеждой. То есть это говорит о том, что Казанское ханство, оно очень сильно влияло на культуру Московской Руси. Ну вот это вот аутентичный экземпляр, это, пожалуй, единственный вот экземпляр, где есть историческое подтверждение того, что этот кувшин, он относится к эпохе Казан-ханства, и его называют кувшином Сюмбеки. Он находится в Национальном музее. Обратите внимание на ручку, да, в виде в форме змеи, голова тоже, да, в виде змеиной, там вот такой, это, налёб, форма кувшина в виде уточки, да, с носиком. Вот такая как бы женская форма даже этого сосуда. И надпись там есть, что этот кувшин сделан сыном медника Мухаммед Эмин хана Насыром, Насыр-Оста. То есть это уже вот историческое подтверждение того, что в эпоху Казанского ханства был такой мастер Насыр-Оста, который создал вот такой прекрасный кувшин в технике гравировки и чеканки. Надписи все програвированы, а орнамент чеканенный. Там еще есть такая надпись, причем там стихи нанесены на персидском, на арабском и на татарском языках. На 3 языках здесь стихи любовного характера. Они переведены, опубликованы. И почему назвали кувшин Сюмбеки? Потому что вот на той картине мы видели сзади нее, это начальник войска, страж, охраны Сюмбеки, Кибек или Кубик, его говорят по-разному. И в этом на кувшине был также Насыр Астан написал, что этот кувшин посвящаю Кибеку, значит, стражу, возглавляющему войско и охраняющему, в общем, вот царицу. Поэтому, значит, мы имеем уже вот как бы четкое представление о том, что Кибек, и тут любовные стихи, и Кибек, и Сюмбеки, и, в общем, вот эта картина, и этот кувшин, вот находим вот такую связь, понимаете, интересную, которая говорит о том, что это был такой период, когда вот эта эстетика, светская эстетика, не религиозная, а светская эстетика, она именно процветала в этот период. Вот. Еще, да, тот кувшин был найден случайно, когда разбирали дом, вот, кстати, вот здесь недалеко, вот стоит же дом на Каюма-Насыре, 4-этажный Сталинка. Во дворе этого дома стоял деревянный дом. Я еще помню, как он там стоял и кто там жил. И когда этот дом стали разбирать, в печке, в кладке печи вот нашли тот кувшин. Теперь вот эту чашу нашли в Кабане, в озере Кабан.
Вот, она выплыла как-то на берег, и вот здесь эта чаша тоже здесь выгравирована стихи Саади, персидского поэта Саади, вот, и тоже оформление, которое показывает нам, что вот эти орнаментальные формы были развиты какие в период Казанского ханства. То есть это опять-таки предмет, или это из дворцового обихода, или же это предмет был связан с какими-то, ну, с бытовой, может быть, культурой, да, домашний обиход. Но, тем не менее, вот это свидетельствует о том, о связях в культуре Казанского ханства и с персидской, и с турецкой культурой, да. А, так, ну и вот эти застежки, которые также были найдены в оружейной палате, просто мне довелось там поработать, когда я делала вот первый альбом «Декоративно-прикладное искусство казанских татар», он в Москве вышел в издательстве «Советский художник», печать была в Германии, в ГДР еще тогда. Вот. И меня допустили просто поработать в оружейную палату. Но, конечно, я не могла все увидеть. Мне сказали, что вы хотите, вот ювелирку. Я говорю, давайте ювелир. Вот мне вытащили эти застежки. Они значились у них как кавказские. Там 3 застежки. Вот. И здесь мы видим как раз те мотивы, ту ткань, которая характерна именно для татарского и болгарского ювелирного искусства. Вот эти завитки, сканы. И интересно, самое интересное, это вот такие параллелепипеды вот такого, которые поддерживают вот эту ткань от того, чтобы она не сломалась. Это вот тоже очень характерный мотив, который встречается и в турецком искусстве. Такие вот застежки, они известны в искусстве у болгар, те, кто были под турецким владычеством, у крымских татар. Но вот эти застежки, они отличаются технологией ткани, которые не характерны, и узорами, которые не характерны для крымско-татарского искусства или другого. Можно дальше. Вот, пуговицы. Вот эти пуговицы тоже. Они, кстати, такие в Национальном музее есть, и в оружейной палате тоже. Мы видим вот эту ткань, которая характерна для периода Казанского ханства. Вот то, что в застежках видели. Дальше можно. Вот такие большие, есть круглые пуговицы. Они были диаметром, могли быть до 4,5 сантиметров. Вот вы видите, они, на них не застег, они просто края вот камзолов украшали. Вот, то есть они были декоративными. Ну вот и внизу это вот обкладки гробов казанских ханов, которые вот в мавзолее были найдены. Они были обшиты кожей, вот, и сверху, значит, был вот такой металлический узор. А вот это тоже застежка, можно поближе, да, от мужского костюма. Вот эта застежка, она в национальном культурном центре хранилась, в национальном. И вот эти вот еще вот тут мы видим 2 застежки, да, которые находятся в Российском этнографическом музее. Вот, и именно сравнение с этими застежками и то, что в оружейной палате, позволило нам атрибутировать те застежки как периода Казанского ханства. Ну, во-первых, вот этот мотив шестиконечной звезды, который очень характерен и для болгарского искусства, и для искусства периода Казанского ханства, и позже связывают его с суфийской символикой, шестиконечную звезду. Вот, и вот эти такими вот параллелепипедами оформления. Все это вот... И заметьте вот эти формы, которые мы на надгробиях вы видели и на казанской шапке, да, с выкружками такими. Это чисто характерные для искусства Казанского ханства формы. Вот такая карайница. Ну, видите, все тут как бы камни вытащены многие в кастах. Ну, это говорит о том, что здесь все-таки полихромная такая была композиция, и как на троне, и как на казанской шапке. Это тоже в оружейной палате хранится. И здесь мы видим вот элементы того, как примерно уже начинается переход к бугорчатой ткани. Еще бугорчатой ткани, видимо, в тот период не было, но здесь есть стремление к созданию вот таких объемных элементов, похожих на бугорчики. Еще в Национальном музее хранится вот такое покрывало золотошвейное, которое свидетельствует о том, что
Вот это, конечно, ханские мастерские. Это очень такой там, дорогой предмет, шитый золотом, да, золотыми нитями, битью золотой. И вот узоры здесь, они совпадают и с комплексом узоров на надгробиях. Вот, и это, знаете, покрывало на подушку. Она четырехугольная, и вот по половине только вот этот треугольник оформлен. И когда подушку на подушку ставили, то вот эта неоформленная часть, она была под подушкой. А это вот на подушке. Фиксировались и в татарских домах даже в начале 20 века и позже, потому что именно так оформляли вот подушки, которые были на сундуках или на саке. Вот. Ну, потом это пропала эта традиция. Ну, и вот кожаные изделия. Кожаные и мастерские были, вот кожевенники. Ну, мы знаем, это уже ремесло достаточно процветающее было, известное по всему, так скажем, миру. Булгарии вот эта кожа, и в Казанском ханстве эта традиция продолжалась. Здесь вот мы видим тоже э, кусочек кожи, оформленный тиснением. Тиснение. Значит, орнамент, вот здесь плохо видно, но это из последних находок в Казанском Кремле, вот после уже празднования тысячелетия в Казани. Это вот остатки обуви, ичигов, да, вот такой гофрированная поверхность сверху. Ну, кожаной мозаики как таковой мы еще не нашли. Но вот некоторые говорят, что была на каких-то кусочках, надо искать. То есть надо искать, работать с археологическими материалами. И вот это тоже из раскопа Казанского Казани. Значит, дальше, пожалуйста. И вот это знаменитый такой, значит, налучник, да, с изображением Зеланта, так скажем, очень такой стилизованное изображение. Наверху мы видим вот этот А-образный мотив, который я вам показывала на надгробиях, да? Вот сбоку вот здесь вот этот А-образный характерной трактовки. И вот здесь такой орнамент типа арабески, но переплетенный, с плетениями, вот, который был реконструирован, воссоздан нашей художницей Наилей Кумысниковой. И вот эта копия, она хранится также Музее национальной культуры. Можно дальше? Вот она воссоздала это вот то, что воссозданная земля. И вот то, что интересный такой сюжет, это казанский герб или казанский зеланд, откуда вот эта трактовка взялась, откуда этот образ появился. Он вообще-то очень сильно менялся. Вот самое первое изображение было на русской грамоте, когда первая русская грамота была уже в казанских воевод. Здесь мы видим изображение чудовища какого-то типа зеланта, да, с хвостом змеи, с крыльями птичьими, и с головой с рогами, и пронзенной стрелой, и написано «царство». То есть здесь читается очень сюжет хорошо, да? То, что пронзенной стрелой, значит, здесь изображен как бы герб Казани, Казань, да, его символ, но в такой, как скажем, ну, в форме гипертрофированной и во враждебной, так скажем. А слово «царство» в полумесяце. То есть, видимо, существовал и на самом деле образ в гербе Казани, или он, значит, который послужил основой вот для этого изображения. Если мы обратимся к болгарскому периоду, то мы видим вот такого изображения аждахи или дракона с хвостом змеи, значит, с туловом орла, с крыльями птицы, тоже орла, орлиными крыльями. Тулово часто изображают покрытым рыбьей чешуей, с рогами сайгака, с головой собаки, с высунутым языком. Вот. Существо, которое вездесуще на земле, в воздухе, под водой, да, и под землей. То есть вот как бы прообраз, вот такая накладка,
Значит, возможно, это образ именно эпохи Казанского ханства, это более позднее изображение. Вот Казань, когда делали герб Казани, Казанской губернии, то изображение змеи вот так представили, да, и изображение птицы, то есть посадили вместо рогов сайгака корону, язык вот остался как бы в виде такой э, с наконечником как бы стрелы. И это был первый вот герб Казанской губернии. При Екатерине создали уже герб Казани. Вот это современный герб Казани. Внизу Екатерининский герб. Это города Казани. И тут еще шапку добавили. Это наши депутаты мэрии, они утвердили вот этот герб города Казани. То есть мы видим здесь уже другую совершенно трансформацию. Вместо орла мы видим изображение петуха, да, как бы. И не когти орла, а когти петуха. Хвост змеи, вот он как бы трансформировался вот в такую форму. И с короной. Что сохранилось? Вот сохранился высунутый язык, и все. И, в принципе, вот интересно, что в гербе Казани вот форма змеи, она повторяет излучину Волги в ее сиянии с Камой. Вот, то есть в предыдущих вот гербах, я забыл, можете вернуться, если... То там вот интересно, вот-вот-вот, нет, там другой. Вот еще в старом гербе, нет, вот, посмотрите, вот это движение Волги до того, как, ну, ее расширили же, да, старое изображение Волги, вот устье Волги, вот именно такую форму.